Так, я Олина мама, очень рада, что описывает мою сокровищу Олю. Я очень рада внучку, что у нас появился на свет внучок долгожданный. Я хочу пожелать Оле, всей ее семье, внучку огромного здоровья, огромного счастья и чтобы все у них было хорошо. Мы очень все рады за долгожданного внучка. Ну, имя выбрали вместе, чтобы устраивало и жену, и меня. Ну вот понравилось, пришли к одному мнению. Ну, рад до такой степени, что вот стою, руки трясутся. Сын довольно крупный, вот говорят, что богатый богатырем будет. 58 рост и 3,930 вес. Я мама Артема. Сегодня мы приехали на выписку. Дождались мы первого внука своего, очень рады и довольны. Ну, желаю, чтобы они были, Оль с Артем, хорошими родителями своему сыну. Воспитали хорошо его. Ну, и мы будем помогать им, чем сможем. Первый раз они пришли к нему на день рождения и подарили ему, по-моему, мишку. А он от них спрятался, сидел в комнате, боялся выйти. Пришлось его заставлять, чтобы он девчонок чаем напоил. Так, это вот Олина сестренка. Зовут Кристина. Разница у них 21 год. Одна большая сокровище, а другое маленькое сокровище. И еще у нас появился долгожданный внучок. Тоже будет нашим сокровищем. Будет дружная, хорошая семья. Оля с Артемом познакомила. Ну, вообще, мы Артема знали как бы давно. Там муж родом из деревни тоже Подвязья. И так вот как-то познакомились. Я родной брат Артем. Я рад, что у меня теперь есть племянник. Желаю, чтобы он был здоровым, крепким. Чтобы у него все сложилось. Was his tall white shed of backbone is a cloud in silent rain. See how his time is slipping away from me. And badly we won't press it back until the seeds allow and see all the fun we are waiting for you. These feelings are the red we fall in down. I could see your blue eyes light as the sky. We walk and walk on. These feelings are the red we fall in down. I could see your blue eyes light as the sky. Remember you hoes, selling boys. These feelings are the rare we fall in down.
I could see you blue at last sky. We walk around these feelings out of where we fall in dark. I could see you blue at last sky. Remember you heard selling part. Красивый, такой, ну, желанный. И вот только как на него посмотрела и сразу полюбила. Ну, полюбила, когда еще только первую фотку мне прислала. Уже почувствовала, что это наш. У меня доброе сердце, буду красивые слова говорить, покупать, что захочет, будем ездить в аквапарке, на карусели, что захочет, то и будем делать. You were there from the start by the swings and the trees. You curved all the sidewalks and changed all the keys. Words fell like ink drops where wonders collide. But tides took our cities and left me to hide. I ran to you. I fell and I ran to you. Got caught up in questions and of convenience and love.